Друзья, привет! Приехал открывать первый лед. Сейчас на солнышко будет плохо видно. Я вот, прежде чем доставать, прошел, походил здесь. Ну так вроде ничего. Страшно, конечно. Хрыть вот так делает иногда. Так что поздравляю всех с первым льдом, с первой рыбалкой. Ладно, включусь, как если рыбу найду. Совершенно надо ж так будет. Поклевки редкие и сошла.
Зараза такая. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Не хочет идти. Что-то. Вот на этой хорошей ноте я камеру выключу. Привет, друзья. Ну вот, рыбалку снимать очень трудно, хорошо. Ну, может, пару поклевок получилось, вываживание. Но я доволен. Открытие сезона, все получилось. Вот, смотрите, рыбка. Вот куда такой батон порадовал. Вот еще. Вообще дело. Вот, смотрите. Вот эти 5 рыбок. Да, них маленьких нету. Вот. Ну все, я поймал. Уже собрался домой идти. Выхожу подо льдом, смотрю, рыба. Ну, густеры мелко наловил. Ну, густера-то это вообще конфета. Это она плохой не бывает. Так, все, всех с открытием сезона. Пока-пока.